хочешь вложить в этот фильм, который ты собираешься сделать? Потому как ты так громко заявил, хочу показать в кинотеатре даже. Мгм. Ну, если так громко не заявишь, ты не будешь стараться, чтобы сделать что-то хорошее. Даже если у тебя не получится, то все равно ты же планку завысил себе большую. Даже если ты половину этого сделаешь, то уже результат. Правильно? Это как раз к вопросу, что люди боятся себе ставить большие эти цели. Не так, как получается, да, а сделать вообще уникальный продукт, который будет... Ну вот что-то такое хочу сделать, да. Ну вот и этот уникальный продукт делается так, как получается. Но меня и время поджимает. Я делаю один сейчас, я не могу ни с кем сотрудничать, и, в принципе, его уже ждут. К весне надо закончить, к марту бы. Работы очень много. Это был бы у меня год времени, например, да, делая как спокойненько. Ну, сроки немножко сжаты получились. Ну, представьте, создать фильм там за максимум полгода одному человеку, который и снял это все, потом монтаж, озвучка. Я вот озвучку сейчас делаю, там какие-то чевакающие звуки, что-то это самое. Думаю, блин, еще озвучка не получается. Надо сейчас над дикцией работать отдельно. Тоже сам, через YouTube. Ну, через YouTube я посмотрел, там всякие упражнения, там, как вот мышцы подтянуть. Вот так и сделаю. Ну, не знаю. Пусть этот фильм будет показателем того, что вот человек, который никогда не работал в кинематографе, без какой-то профессиональной помощи, захотел что-то сделать и вот сделал. Вот что у меня получится, пускай зритель посмотрит и оценит. Стоит ему браться за какое-то дело, которым он никогда не занимался, и ставить себе высокую планку? Или все-таки надо научиться, институт закончить, или там профессиональные какие-то курсы пройти, и только после этого браться за дело и профессионально его сделать? Вот же в чем вопрос. Ты хочешь это доказать? Ну, показать, даже не то, что мне прям что-то доказать хочется. Мне хочется чем-то на своем примере показать другим людям, что возможно все. Может быть так. Основная тема, опять же, вот мы ее поднимали, раскрытие внутреннего потенциала человека. Как правило, люди боятся, потому что они не верят в себя, они не видят в себе этих навыков, которые нужны для этого. Ну что, друзья, сегодня день X, и вот я в таком предвкушении, потому что я реально не понимаю, чего я тут нагородил. У меня уже взгляд жестко замылился, вот просто мне не понять. Вот хочу поделиться свое состояние. Я узнаю через только вот в конце фильма, после 8 часов, я пойму, справился я с задачей или нет. Получилось ли у меня сделать хороший фильм, который вот какие-то добрые, теплые эмоции подарит людям, ну или не совсем получилось. Там еще есть моменты со звуком, сейчас в машине расскажу, надо бежать. Вот так вот все любительски создавалось. Здесь шел монтаж, и пойдемте покажу свою студию звукозаписи. Ну, в том году я также и делал, потому что с тем фильмом вот так вот спальник вешаешь, и вот тут все закрывается. Вот как-то так, что-то у меня должно было получиться. Я вот привез когда фильм сюда на тест. Оказалось, что там суперское какое-то оборудование, которое вообще по-другому все искажает звук. У меня мой голос басистый какой-то. Все очень жестко. Я в итоге переделал вслепую. И до сих пор не знаю, как оно у меня получилось. Реально, не понимаю сейчас. И в итоге я наугад отрегулировал, потому что я тут не могу проверять. Да, я отрегулировал весь фильм 2 часа, почти там 1:50 с чем-то. Ну, наугад. Я не знаю, как у меня получилось. Только сейчас я узнаю, получается, вот по факту. Сегодня будем тестировать, правильно ли я все сделал по звуку, по изображению. Так вот тут интересно в закромах кинотеатра. Хоть было такое теплое чувство снова увидеть все эти места, но сейчас возникла эмоция, когда ты идешь в новое неизвестное тебе место. Так вот мы сидим. Здесь мы еще не были, куда идем сейчас. Давшим ей якутское имя Улаханку Магдойду. Звук все-таки надо мне корректировать, басы убавлять, голос басит. Не очень получается именно здесь. В той экспедиции, в северной части этих земель, только для нас это таинственная земля. Остров Венетта. Я очень благодарен кинотеатру Лена за то, что они согласовали показ 23-го, воскресенья, 18:00, потому что это пиковое время. Пришлось снимать коммерческий фильм ради нашего презентационного показа. Поэтому большое спасибо. Все подходят, собираются. Ниргун, готов к просмотру? Веришь в меня? Верю. Мои эмоции сейчас я волнуюсь сильно. Пытаюсь виду не показывать. Да, здравствуйте. Здравствуй. Сегодня я читала, что невозможно попасть. Игорь, ну что, я тебя поздравляю с Ну, премьерой. еще рано. Я всем говорю, еще рано, подожди. Ну, уже вот-вот считанные минуты наступят. Главное, мы как посмотрим. получилось. Да, и мы посмотрим результат твоей кропотливой работы. Но я не сомневаюсь, что зрелище будет яркое, шикарное. Так что Ладно.
Первый Вот. раз, да, мы получили. Это Володя, он мне очень помогал с фильмом, и сейчас даже помогает. Осторожно, На последнего, микрофон да, всё и время вот тоже. включен. Спасибо Если большое. будете говорить... А вас как зовут? Алексей. Алексей, да, вот. Ага. Алексей тоже мне очень помогал, спасибо большое. Ага. Он уже включен, микрофон, да? Громко не говорите. если слышно. Да, спасибо. Ладно, все, располагайтесь, сейчас я тут, да. Ну всё, Надо. пальчики скрестили. Да. О, я забыл этот самый. Я хочу представить этих ребят. Вообще спортсмен, кадровый охотник, оленевод, окончил Академию госслужбы и еще писатель. Да. Следующее, давайте со спасателя начну, да? Батыр Сейдалов. Это сейчас начальник управления поисково-спасательных работ службы спасения Якутии. Очень уравновешенный, спокойный, надежный товарищ. Тит Алексеев. Спасатель тоже очень немногословный, душевно поет, хорошо мастер, золотые руки, все строительные дела он у нас делал. Серафим Гуляев. Это тоже спасатель, самый шустрый среди нас, очень хорошо разбирается в любой технике. Кальвицкий парень, можно сказать, родился на воде, поэтому воду очень хорошо понимает. Вот это спасатели, да, которые, я считаю, лучшими в Арктике и, наверное, в мире, потому что нету таких спасателей, которые 4 раза переходили море Лаптевых, дважды переходили Восточно-Сибирское море, не на железном корабле, а на надувном катамаране. И я благодарен вот начальнику главного управления МЧС России по Якутии генералу Гарину и председателю КЧС Республики, вот главе Арсению Сергеевичу Николаеву, что они поддержали мое предложение и всем спасателям вне очереди присвоили первый класс. Так что можно сказать, это первоклассные спасатели. Следующим Георгий Башарин. Полевик, очень яркий лидер, организатор и, ну, вообще сангарский парень, полевик, конечно, родился на берегах большой реки и очень хорошо влился в наш коллектив. Мирлан Туркменов. Очень позитивный человек. Он автопутешественник, блогер. И повар, да. И на одной машине он доезжал до Тикси, до Нижнеянска, Чукурдаха, до Русского Устья. И вот на днях он приехал тоже на одной машине с Якутска, ездил на мыс Челюскина. Это самая дальняя точка Евразии. И Нюргун Павлов, тоже легендарная личность. Он очень неприхотливый вот, в полевых условиях. Очень упертый. У нас изначально не было плана там использовать в Ледовитом океане надувной катамаран, но благодаря его опыту это удалось сделать. И хотел бы представить Игоря Ермакова. Многие знают его как Иркин Питерский. Да, он, сказал бы, такой несистемный товарищ. Он не входит там в сахафильм, но я считаю его тоже своеобразным феноменом якутского кино. Это кино он снимал, режиссировал, монтировал, озвучивал. То есть как человек-оркестр он, ну, человек кинокомпания. И вот я всегда мечтал сделать какой-то крутой фильм, и может быть сегодня на ваших глазах моя мечта сбудется. А может и нет. Да. Но я вложил в этот фильм душу, и сегодня я ее перед вами раскрою и приглашаю вас в это суперское, увлекательное приключение. Мы кайфанули там. Надеюсь, что и кайфанете и вы сегодня так же, как и мы. Очень постарался я, чтобы так и было. Приятного просмотра.
4, 5, 6, 5, 3. Я думаю, окошко вот оно. И пусть мы станем примером остальным, что только так наша общая дорога будет светлой и счастливой. Спасибо, спасибо. Марьяна, Илюха, тоже спасибо, что пришли. Ну, я к вам заеду еще в гости. Спасибо. Вам спасибо, что пришли. Спасибо, очень Спасибо, да. Отлично, да. Стойте, стойте, селфи. Молодцы. Спасибо, классно. Отлично снято. Спасибо, Санкт-Петербургский область, да? Ключи! Сумка меня хватает. Чуть пониже, да? А? Ну как, я справился? Нормально? Спасибо, спасибо, спасибо. Спишется. Я стесняюсь, ну давай, да. Спасибо большое. Вам спасибо, что пришли, да, спасибо. Можете расписаться, да? Да, конечно. Вот там вот пакетик. Здравствуйте. Поздравляю. Привет. Видели флаг республики? Это мой флаг, который я передал Эркину. Тут такая радостная новость. Я до Гуйдану жалуюсь, что у меня вот нету даже символики флага Якутии нету, а у него, оказывается, их два. И представляете, мое, что говорит, я тебе вот готов. Просто флаг. Это будет супер от тебя подарок. Я вот не знаю, как даже торжественно его принять. Здорово. Я довезу его от твоего имени до Якутска. И, в принципе, в другие края я тоже его буду возить с собой. И буду помнить, что это вот вспоминать тебя каждый раз, доставая этот флаг. Автограф. Счастливо. Мое любимое тоже общество. Я под его эгидой сходил в Арктику. Нифига, да? И вот надеюсь в этом году еще раз туда попасть. С собой у меня здесь флаг Якутии от моего друга Дугуйдана, человека, который стал мне за один вечер буквально близким душой соратником. Дугуйдан прошел за 1,5 года на лошадях якутских от Эмикона до Москвы. Это просто нереальный геройский поступок. Я очень рад знакомству с ним. Дугуйдан, тебе большой привет. Твой флаг здесь, на острове Бенерта. Спасибо. Ладно, все, давайте пойдемте на выход. Сейчас есть куча способов снять что-то на видео, как минимум, да, и вот меня, в принципе, для этого в команду и взяли. Когда мы ходили еще в 2020 году, изначально мне говорят, Игорь, нужно сделать фильм, хотя я фильмы никогда не делал. Я так глаза округлил, говорят, ну, приедешь и сделаешь. И я решился, съездил, снял и вернулся. Вот первый опыт у меня был на первом фильме. Сейчас уже целенаправленно мы понимали, что я буду снимать, я улучшил оборудование, уже в голове были какие-то на основании того опыта более такие вещи, ну, понимания. В конце 2019 года переехал, и настолько меня вот покорила Якутия, просто вот морозы, я приехал в ноябре, декабре, все там 40, я там, ну, что я вот достал камеру, и вот как мог начал снимать, вот ходил, и как мог начал монтировать, учиться, и вот за это время, то есть у меня стало что-то получаться, в итоге меня стали приглашать, и вот в итоге вот через 4 года у меня уже второй фильм, то есть я, ну, просто на, как бы на самодельных навыках, можно так сказать, без какой-то там подготовки профессиональной. Тем не менее, фильм смотрится на одном дыхании, да, респект, вот, ну, не знаю, по куче любых там журналистов и так далее. Нургул мне подарил вот такой плакат с фильмом, класс. Ну, Нургул меня везет отметить этот день, давай поделись. Фильм вообще супер, очень понравился и мне, и моей супруге, и моим друзьям, которых я пригласил, все в восторге. Я заметил людей, которые там рядом сидели, все не хотели уходить, все прямо до конца, все досмотрели, люди прямо так довольны, хлопали. Там мне вообще доставило такую радость, это, что люди, ну, оценили по достоинству. И мне самому очень понравилось. Я вот сам как
передачи «Охота и рыбалка» в Якутии. Ну, выпускали каждый месяц две передачи. Очень сложная работа. Я понимаю, у нас был коллектив. Мы работали вообще не покладая рук, можно сказать. Но чтобы одному человеку снять, отредактировать, озвучить и все вот это все остальное, со звуком работы очень много. Я знаю, какая это сложная работа. Вот на самом деле. Хоть кто-то меня понимает. Просто, я говорю, я понимаю прекрасно, это какая тяжелая работа, и творческий процесс никто не отменял. Все, ты, Иркин, просто молодец. Я сам, как критик, я вот, между прочим, если я начну критиковать, там у меня докопаться могу до всякого там, до мелочи всякой. Я, ну, например, постановочная, я сразу пойму, что это постановочная. Ну, например, а тут вообще докопаться не до чего. И фильм логический такой, ну, и логическая концовка такая, все прямо вот так, как на одном дыхании смотрится. История выстрела. История прям, я вот сам я же сам был там, ну, я посмотрел это твоими глазами. И как раз, да, вот впритык мест прям забиты, да. Я видел, один человек стоял. Видел, один человек стоял вот так, и он такой с удовольствием смотрел прямо стоя. Ну, в общем, наконец, у меня такое сейчас состояние какое-то странное, ну, опустошение, обессилие, но вот Нургул's слова сейчас меня прям спасибо, зарядили, потому что я все равно, у меня какое-то сомнение, я как критикан к своему там голосу, там, что за это, ну, вроде как все говорят, все получилось, так что класс. Даже не сомневайся ты вообще, даже не сомневайся в себе. Вот это передать, вот это, да, все, наше переживание, все вот это. Ну, удалось, вообще... да? Все-таки срежиссировал, получается? Да, ты вообще очень, ты режиссер. Смог. Конкретно, да, у тебя талант. Круто. Просто талант, ты молодец. Спасибо. Помнишь, когда-то вот первый фильм, я же не верил, что ты будешь озвучивать. Я сказал, что для того, чтобы озвучивать, нужен талант. Голос определенный, да? Помню, да, я тебя не стал слушать. Да, молодец, что ты меня не послушал. А я же, думал, что у тебя не получится озвучка. Найми кого-нибудь, я говорил, ты помнишь? Да. А потом я вот пересмотрел. Вообще, ты молодец. Супер. Ну ладно. Ну, подъезжаем уже. Подъезжаем скоро, в Чурмуран едем. Ну и наконец можно отдохнуть. Мы в Чурмуране. Домик охотника взяли. И я наконец-то выдохну. Простите за опоздание. Гиб-гиб! Ура! Ура! Гиб-гиб! Ура! Эй, или Камелек зажгли, молодцы. Ну все, можно располагаться. Все. Друзья, в завершение хочу сказать, что я, конечно же, очень сильно теперь хочу поделиться с вами, со всеми, и хоть завтра выкладывать, но сейчас все говорят, особенно наша команда, что фильм достоин просмотра в кинотеатрах, и мы будем пробовать его запустить в прокат. Но для этого нужно сейчас оформлять там, документы, прокатное удостоверение. Это тоже занимает там 2-3 недели, месяц может занять. Я еще не знаю, как это делается. Но вы представьте, какое для меня это будет невероятное достижение, если вот фильм будет показан во всех кинотеатрах республики. То есть мы хотим так, как минимум по республике. Это очень здорово. Поэтому прошу меня понять, набраться терпения. Естественно, как только будет возможность, он будет доступен всем для просмотра. Если есть возможность показать в кинотеатре, то это нужно сделать. Но при этом нельзя никуда выкладывать в сеть, в общий доступ, пока это все не пройдет. Поэтому вот сейчас, конечно, у меня сильная усталость. Я даже сейчас вот с трудом записываю. Неделя прошла уже с премьеры. Интенсивная работа сказалась. У меня истощение эмоциональное. Я сейчас не знаю, как дальше. Хочется просто отключиться, куда-нибудь уехать. Но, тем не менее, надо сейчас и по фильму дальше работать, чтобы его там запустить в кинотеатрах. И куча материала еще лежит, которым вот все-таки надо выкладывать, начинать делиться. Поэтому вот Дальше будут какие-то видео, буду постараться делать, а с фильмом попозже, друзья. Давайте, я не могу, что-то мне вообще тяжко. Я сейчас посмотрел записи, монтировал, тоже какой-то потерянный ходил. Все это, и даже снял не так, как хотел. Ну ладно, уже какое состояние есть, такое есть. Я с вами честен, открыт, вот сейчас я такой. Ну все, давайте, буду пока отдыхать.